смотрите, национальный признак, то есть, условно, первое, все русскоязычные. По национальному признаку все разные. То есть, есть крымско-татарские семьи. Причем, как с детьми, так и, допустим, мама одна еще и беременная. Есть армяне, есть украинцы, есть русские. География тоже очень разная. То есть из Щелково, из Кирчи, из Феодосии, из Бахчисарая. То есть вывести какую-то общую составляющую очень тяжело, потому что люди все разные, разного социального статуса, из разных мест. И самое главное, что, конечно, у каждого своя трагическая судьба. У каждого есть свои проблемы, кому-то нужно устроить детей, я не говорю об имущественных даже проблемах или там о потере работы, но у людей как бы рухнула жизнь. То есть кого -то надо, у кого-то надо детей устроить в садик, у кого-то детей надо устроить в школу. Кто-то документы потерял. Естественно, все остались без работы, без существования. Поэтому мы пошли по какому принципу. Естественно, в первую очередь, сейчас до создания каких-то государственных структур ими занимаются волонтеры штаб национального захисту при полной и всеобъемлющей поддержке облгосадминистрации. Сейчас очень много помогает не только общественность, просто граждане города, то есть они отдают свои пустующие квартиры, отдают какие-то пустующие дома, то есть действительно люди по зову сердца все откликнулись. Вот так. Дальше будем смотреть. То есть единение по этому вопросу, оно действительно очень серьезное, то есть куда ни обратишься, везде ты получаешь полную поддержку.